У меня в печи уголье, гимн смолы и шепот сажи, дымоходное раздолье в красном бархатном плюмаже, синеглазые, белобрысы, торопливы на расправу. У меня в подполье крысы с жадным визгом жрут отраву. У меня на койке девка по прозванию Лаура, спи, захватанная древка, флага массовой культуры. У меня на сердце радость и насвистываю дыркой серый пепел Петрограда, как ты лег на плаху цирка. Вот. Ну вот, а вот это вот не наше, это вот, собственно, то, о чем говорили, что вот это вот балладное какое-то. Ну, как раз баллады я читать, ну, практически не буду, потому что они очень длинные, вот, и часто темные. Ну, пожалуй, вот единственный образец я все-таки прочитаю, чтобы было понятно, хоть о чем это примерно речь. А, в этой книге все стихи, собственно, все стихотворения называются по-латински. И каждое это название обозначает просто-напросто количество строк. Вот. То есть вот, ну, как вот этот образец. «Вигини кватер верзум дуо». Ну, текст. «Задули ветры на заре, вечерний на заре. Надули ветры на заре, на утренней заре. А между зорь трава тепла, легла к луне лобком. И в эту ночь вода текла вороньим молоком. Любовь дыша мешала спать. Я вышел под навес, и капля теплая, как мать, упала с губ небес. Сей миг был благ, но перестой пронесся след за ним, гонимый ветром год пустой, другой дождем гоним. На третий сгнили чесноки, пошел стеклянный снег. Тогда у мамы из ноги родился человек. И был он мал, и был он смел, безмолвен и без ног. И небо белое, как мел, стеклянный бил озноб. Ну, это вот по поводу, что летает по небу, там, как раз случайно так совпало. Вот, поэтому из этой книги «Не наша» я все-таки буду читать лирику, хотя эта лирика более мрачная. А вот, ну. Ну хорошо, «Вигинти верзу». Опоздал я на выручку к вам, дуракам, без нее не прожить и не надо. Я родился следить, как летал таракан из окна, упоен серенадой. Я родился бродить по плохим городам, в табакерках, по головоломкам, открывая врата черным дням и трудам, по мозгам приговором негромким. Как поет в хирургическом блоке пила, как лопатками овладевая, обращенная к ночи, раскрыла крыла моя новая тень типовая. Как стрекочет в траве на закате огонь, зажигают ивановы кони, буржуазную срань, парфюмерную вонь, мировой паутинами конь, где дырявое сердце, реча бичевой, рыжий клоун танцует на белом. И никто никогда никому ничего отвечает за черное дело. Ну вот, не все они, конечно, такие мрачные, но вот, например, «Дода тригинтия верзум секс». «Скорбит небесие, цветет обличье, а сердце песье, от пива бычье. Порезал торфа, понюхал Надю, а сердце орфа скулит в ааде. Стучит торпеда в груди Аида, свербит победа, поет обида. Портвейн попил, козяв покушал, а сердце в попе тошнит и душа. Воспел колодки в крови кровати, рыдая водки, попил и хватит. Порезал руку, порезал сраку, а трон по стуку засек собаку. Испортил песню, оставил сына, и в сердце песни, иди, осина.